Найбільша кімната цього будинку це їдальня. Тут за таким столом збиралася родина і дружна родина Говорі В'яновський. А ще сім'я була дуже гостинною. Сюди досить часто приїздили гості. На такому інструменті грали сестри Гоголя, гості, які сюди приїздили, а ще свої приїздили до гостей, посідав побратим і сам самкола Гоголь. Та він ніколи не вважав своїм досконалою. Я рад лише тоді, коли залишався на І у нас гость. господа в доме ну, Я очень рада видеть гостей. Ну, пани Юлия, великодушно простить, я уж думала, я думала, сегодня гости все разъехались. У нас сегодня день, ой, какой урожайный был. Вы знаете, я вот наблюдала, прям гости потоком сегодня шли в наш дом. И мне вспомнило старое доброе время, когда в нашем доме было людно, а гости, поверьте мне, не переводились а что говорить, когда сам не коренько было в деревне приедет погостить. Вы знаете, почему-то так всем было интересно его увидеть, ну а еще и послушать. Вот действительно были дни, что гости, ну прям идут, идут, не успею от них провести, уже зовут новых вот гостей встречать. И так целый день. Ой, наверное, вспоминаю эти времена, и потому и ночи очень радуюсь, когда к нам приходит и приезжает гость.